помнить о всех предках своих родов, о всех родных богах. В этот день мы вспоминаем не только о том, что мы славяне, ибо только славяне своим богам и предкам славу поют, но и вспоминаем о том, что мы православные, что мы православие, а прав – это мир наших богов. И потому в день сей каждый загляните в свое сердце, вспомните о своих предках родов ваших, о всех богах родоначальников богов ваших, чтобы все светломудрые предки ваши помогали вам, направляли вас на правый путь, дабы каждый смог смертное с несмертным в сердце своем соединить, и во Богово облекаясь, дух свой во праве раскрыть мог. Посему творим мы обряд справный в обители Боговой и в сердце своем вечном, кое духом родовым исполнено, и речем мы: благословенны Боги светлые, многомудрые предки наши, ныне и присно от круга до круга, и велику славу речем им, так обы исть, так и си будет до скончания миров жизни, и кое сотворяше род по родителям. Во славе ходияше Боги светлые, многомудрые предки наши, и велес Бог учил проводцев наших угодной земли орати, и злаки сеяти, и жати солому на полях страдных, и ставите сноп во жилище, и чтите его, яко Отца Божьего. Отцам и матерям нашим слава! Яко же они учили нас чтить богов наша, и мы, и водиша за руцей стезею правой, так и мы, идяше, и не были нахлебниками, а были славянами расы великой, кое Бозем и предкам славу поют, и посему суть славяне. И славим от сердца нашего мы Тарха дочь Бога за сокровенные веды нам принесенные, кое во сварге пречистой, мудрой любовью миры озаряли. Славу поем и Перуну, Индре, Стребогу, кое громами и молониями повелевают, и богами-покровителями родов расы великой являются. А Стребог также ветрами ярится, по Мидгард земле наша, и мудрость свою заповедал нам. Славим от души и Бога нашего Лаву Матушку, Мать Небесную Богородицу. И та голода Бога, кое дарует нам всяческие блага и помогаше всем родам наша. И купала Бога, кое правит мытьями и омовениями всякими. И яра Бога, кое правит яровым цветением, и русалками с водяными, и лесовиками, и домовыми, и ярила солнце красное, кое чистый свет нам дарует, и жизнь зарождает на Мидгард земле. И встречаша его поутру, глаголем: здравствуй, Тресветлый, ура, мы чада твои! Славен и треславен будет святовид Бог, направляющий нас на святую жизнь, ибо указаше ты путь во сваргу пречистую, и княже там правь. И правь это истина, ибо темная ночь совлечена ниже яви, и так и пребуде во веки веков. Святовид у Богу душ наших, слава! Вечная слава! Ибо освящаше он чистые души наши и лелеет их, яко же и святовид Бог освящает и лелеет дух наш. И речем мы: слава богам нашим! Вечная слава! Слава от сердца нашего! Святовито Бога, кое светом и жизнью небесной управляет и освящает наш жизненный путь. И от всей души и сердца славим числа Бога, многоблагостного, за мудрые заповеди, предкам нашим заповеданные. И дживу Матушку, богиню душ и жизни нашей славим, кое души спасает от тьмы беспробудной, и рода сраженную славим, всеродно. И Вышеня деда, сварога отца, кое в сварге пречисто наш дух очищает, и сыну сварогу свет жизни дает. Вославим сварога, кое правит родами во всех светлых землях сварги пречистой. Сварог, отче великой сварги пречистой, обители родных богов наших, наш прадед из глубин веков, лик рода, первый из богов, наполни наши души светом, а сердца наши любовью. Слава сварогу прадеду нашему! Вечная слава! Вославим пращуров нас породивших и сохранивших природу Мидгарда. Они наблюдаши за нами и сварги, даруя нам помощь в деяниях славных, во благо родов, во благо очистных, и отвращают от дел непристойных, что в пекло безмерное врата открывают. Да святится имя Индры, Бога звездного неба,
мечей наших. Он Бог, знающий веды, кое даровал наш Бог, сын Перунов. Славен будь Ингра, Божий воитель, ты на земле святорасы хранитель. Имя Твое в наше сердце прибуди. Так обысь, так и си, так и буди. Прежде славу вознесем Перуну, Богу нашему. Он нас сохраняет, дарует здравие нам, и благие, и благоземные, и духовные, за мудрость и заповеди светлые, кое милостиво дароваша, он нам для повседневной жизни безгрешной нашей. Перуну Богу нашему. Слава! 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 И поведал Перуне в Асгарде и Рисе людям из различных родов расы великой и потомкам рода небесного священную мудрость о грядущем, кою жрецы беловодья записали в харийских рунах и сохранили для потомков в 9 книгах мудрости Перуна. Заповеди Бога Перуна. Почитайте родителей своих, содержите их в старости, ибо как вы проявите заботу о них, так же и о вас проявят заботу чада ваши. Сохраните память о всех предков родов ваших, и ваши потомки будут помнить о вас. Защищайте старых и младых, отцов и матерей, сынов и дочерей, ибо это родичи ваши, мудрость и цвет народов ваших. Воспитайте в чадах своих любовь к святой земле расы, чтобы не прельщались они чудесами заморскими, а могли сами сотворить чудеса более чудные и прекрасные, да во славу святой земли вашей. Не творите чудес на благо свое, а творите чудеса на благо рода своего и рода небесного. Помогите ближнему в беде его, ибо придет к вам беда, помогут и вам ближние ваши. Творите дела добрые, да во славу рода вашего и предков ваших, да обрящите покровительство от богов светлых ваших. Помогайте всеми силами строить капище и святилище. Сохраняйте мудрость Божию, мудрость древнюю. Омывайте после дел ваших, руки ваши, ибо кто рук своих не омывает, тот силу Божию теряет. Очищайтесь вы в водах Ирия, что течет река в святой земле, чтоб омыть свое тело белое, осветить его Божьей силой. Утверждайте на земле вашей закон небесный, что дали вам светлые боги ваши. Почитайте, люди, вы дни русальские, соблюдайте Божьи праздники. Не забывайте богов ваших, возжигайте во славу богов вы курение и благовоние, и обрящите вы благословность и милость богов ваших. Не чините обид соседям вашим, вы живите с ними в мире и согласии. Не унижайте достоинства других людей, и да не унижено будет достоинство ваше. Не творите бед людям других вверх, ибо Бог Творец един над всеми землями и над всеми мирами. Не продавайте вы землю свою за злато и серебро, ибо проклятие вы на себя призовете, и не будет вам прощения во все дни без остатка. Защищайте вы землю свою, и победите вы оружием правым всех врагов расы. Защищайте роды рассеянных и святорусов от чужеземных ворогов, что идут в наши земли со злым помыслом и с оружием. Не хвалитесь своей силою, поезжая на брань, а хвалите из поля брани съезжающей. Сохраните в тайне мудрость Божию, не давайте мудрость тайную вы язычникам. Не убеждайте вы тех людей, кто не хочет слушать вас и внимать словам вашим. Сберегите ваши капища и святилища от поругания язычников. Если не сбережете вы святыни святой расы и веру предков ваших, посетят вас годы горести да обиды со страданиями. Кто убежит из земли своей на чужбину в поисках жизни легкой, тот отступник рода своего. Да не будет ему прощения рода его, ибо отвернутся боги от него. Да не возрадуетесь вы горе чужому, ибо кто горе чужому радуется, тот к себе горе призывает. Не злословьте и не смейтесь над теми, кто любит вас, а отвечайте вы на любовь любовью и обрящите покровительство богов ваших. Любите ближнего вашего, если он того достоин. Не берите в жены брат сестру свою, а сын мать свою, ибо богов прогневите и кровь рода загубите. Не берите жен с черной кожей, ибо оскверните дом свой и свой род загубите.
а берите жен с кожей белою, вы свой дом прославите и свой род продолжите. Не носите жены одеяний мужских, ибо женственность потеряете, а носите жены, что вам полагается. Берущие узы семейного союза, богами освященные, ибо против закона Бога Творца Единого пойдете и счастье свое потеряете. Да неубиенно будет чадо во чреве матери, ибо кто убьет чадо во чреве, навлечет на себя гнев Бога Творца Единого. Любите жены мужей своих, ибо они защита и опора ваша, и всего рода вашего. Не пейте много питья хмельного, знайте меру в питье, ибо кто много питья хмельного пьет, теряет вид человеческий. Славим Перуна Бога нашего, вседневно и от чистого сердца, ибо спас он души предков наших, кои обманом великим завлекли в пекло безмерное, и отвращаше он врата между мирия, ведущие в мир пекельный, и освобождаше из полона темного всех страдальцев и мучеников расы великой и потомков рода небесного, и завалил вход врата те горами кавказскими, дабы не вхожи во Мидгард были силы темные. И воеваша он тьму весьма сильную, и победиша злые силы, вонзил землю сияющий меч Бог Перун. И вославим Перуна за деяния славные, да во славу всех родов сварги пречистой. Перуне, в ми призывающих тебя, славен треславен будет, здравие, множество рода чадом сворожим дажди, покровительство милости ви, равен от всеми вще из рода, так обысь, так и си, так и будет. Перуне в ми призывающих тебя, славен треславен будет, оружие, хлеба, силы, воем защитником расы дажди, меч твоей силы на вразе яви, оберегаша все силы, все веси сворожьи, праве над всеми, сыне сварога, так обысь, так и си, так и будет. Перуне в ми призывающих тебя, славен треславен будет, благости сварги и мира всей святорасы дажди, и пробуждение духа чадом Перуне яви. Род прославляша, правил над всеми, сгинула дабы духовная теме, так обысь, так и си, так и будет. И возжигаем священный огонь от живого огня во славу Перуна, в капищах и святилищах наша, на празднествах и волхованиях, на горах и на холмах, в лесах и дубрах, у Божьих берез, у священного белого ирия, дух богов наших живет в тех священных древах и священных водах. И они нам даруют то, что мы у них просим. И возглашаем мы славу богам нашим, кои суть отцы наши, а мы дети их, и будем достойны их чистотой телес наших, кои никогда не умрут, и не умирают они в час смерти телес наших. Ибо все боги светли наши, источник хлеба нашего, они и все боги света, боги прави, яви и нави, и мы имеем сие воистину, и истина сия переборет силы темные. И приведет нас ко благу, так же, как вела праотцев наших, кое совершаше многие чудеса на родной вотчине нашей. Слава праотцам многомудрым нашим! Вечная слава! Вечная слава! Принесли мы на алтарь требища, жертвы бескровные, богам и предкам нашим, и воскурили во славу их курение и благовоние, и услышат боги светлые многомудрые предки наши, зов наш, дни печальные и скорбные, и сохранят нас Боги покровители родов наших, и прииди помощь велика от святого предка, дабы защищала сила духовная нас от тьмы безверия и страдания в мире яви, и помянет светлый предок всякую жертву бескровную, и все сожжения наши тучны будут, и даруют Боги покровители дары по сердцу нашему, и все прошения наши исполнит дашь Бог Тарх Перунов сын. Вославим дочь Бога, благо нам дающего. Возрадуемся славе премудрой Его. И веды, познавшие всем сердцем открытым, во славу Перуна мы дух возвеличим. И открываше сердце свое, свету прави, мольба наша услышана будет. И по милости богов возвеселится душа наша. И дарует Бози благословение нам и благо, кое пожелаем. И мы речем, слава трижды, свято великому, животворящему треглаву мира яви, сварогу, свентовиту, Перуну, кое суть есть совесть, свет и свобода всех родов расы великой и потомков рода небесного. Аминь.
Так же наши отцы начинали, великую славу ему воспевали. И вспоминаша о сечах и бранях, со ворогом лютым и с мракой исшедшим. Слава древним отцам наша! Вечная слава! О и ныне во сварге пречистой, зрят все деяния наши и хорошо улыбаются нам. И так мы не есть одни, а с отцами наши. И мы, потомки, чуя славу праотцев наши, держим в сердце нашем святорасу, кое есть и пребудет землей нашей, и живя по закону совести нашей, исполним все, что заповедовал праотцам наша, лада Бог, для продолжения древних родов наша, беспокойная совесть наша, причина тому, что словесами своими обличаем деяния, и так и речем мы воистину благое о роде нашем и не лжем. Слава роду нашему! Вечная слава! И молвим глаголя, где пролита кровь предков наша, там и земля наша, и будем сынами богов предков наша, и сила их прибудет в нас до конца. Так и речем мы и имеем прекрасный венец веры нашей, и не должны мы принимать чужую, ибо мы чадо расы великой, кое изошла из севера до Арийского, и имела грады свои от Репейских гор и священного Ирия до моря Хаарийского. И во всех местах славим мы богов наша, и приносим мы требы бескровные, ибо ведаем мы от богов, что любят боги и предки жертвоприношения бескровные, и ныне хотят их. Но есть люди заблудшие, кое счесть всех богов пытаются, и сваргу делить они в мыслях имеют. За помыслы все нечестивые эти отвергнуты будут родом великим, так как не вняли мудрости древней. Разве бог вышень и сварог, и иные, суть множества разных богов по значению, и разные сварги они занимают. Бог род наш един, и он же множественный. Множество, кое суть единства. И пусть не глаголит никто, что имеем мы богов многих, так и рекут лишь неразумные, потерявшие во тьме корни родов своих. И великая цель должна быть у них, кое приведет души их к основам родов их. И помози, Божий Перуне, идущим, ибо даешь ты нам пить сурицу животворящую. Ты смертью грядешь и на врагов, и они боятся твоего меча и грома. Размывая мглу, ты светом своим слепишь очи врагам. Многие с тобой встречались перед тем, яко увидишь Ирий небесный. И перед тобой, Перуне, омывшись. Ибо ты нас удерживаешь пред сваркой пречистой. И направляешь во Ирий сад, кое бы мы хотели обрести для покоя душ наших. О заблудившихся ты заставляешь опомниться и громами гремиша. Сила небесная твоя дарует плодоносить полям нашим. Из-за грома и дождей льющихся, из облаков, кои идут по воле твоей. И тебе, Перуне, мы славу возглашаем в капище во имя твое, во всех хоромах наших и глаголем. Яко благо из благ наше с тобой. Укрепляешь ты нас, яко отец детей своих. Утешаешь, да пребудет ты с нами во все дни наши. Да будем мы верны тебе, и будем славить тебя до конца времен. Ибо ты вождь наш, и да будет така во веки веков. Слава Перуну Богу нашему! Вечная слава! Славим Тарха дач Бога, сына Перунова. Да будет он покровом заступы от коляды до коляды, и да будет он защитой плодов на полях наши. Он сочные травы дает скотине наше, и коровы наши умножаются, и умножается зерна в житнице. И меду он не дает отвердеть. Он Бог священные веды даровавший, и веды те, свет древней мудрости, доносит до нас. Славьте сворожища, открекающегося от зимы и текущего к лету. И ему мы славу поем на полях, поелику он отец наш, и дач Бог во золотой ладье своей плывет во сварге пречистом, и ладья-то сияет. И зрим мы, что злато огнебогом распалено, и речем мы, Семаргл Сварожич, велик огнебожич, спали боль хворобу, очисти утробу, у чада людины и всякой тварины, у стара и млада, ты Божья услада, огнем очищая, мощь души отворяя, спаси чада Бога, да сгинет хвороба. Тебя прославляем, к себе призываем, ныне и присно от круга до круга, так и бысь, так и си, так и будет. Слава Семарглу Огнебогу! Вечная слава! То есть дух всякой жизни и прибежище всем тварям земным. И дух сей подвластен совести,
И всякий благий муж может зреть сие, а злому Бог не дарует зрение. И будет тот словно слепой, и не будет иметь с нами счастья, и так и всякий, идущий до зла, со злом до конца и прибудет. Так же узрим мудрость, кое дароваша нам Один Великий. Он очи свои отверст над мирами, и видел он одним оком весь мир яви, а иным смысл рун узрел он бояви. В Анаве. Вославим же премудрость древних предков наша, и великую мудрость предка нашего Рамхатта Трехсветлого, даровавшего великую светлую мудрость, заповеданную, пронесенную всеми предками наши через мирный лет до сих дней. И глаголим мы общинно, яко восстать, в урочный час, во всех светлых хоромах родов наших, на лесные городища, на древних святилищах и в окапище святых наших, а также в скифах и скупах наших, где живет сохраненная в веках истинно древняя вера пророков наших. Слава богам наша! Вечная слава! Слава древним и мудрым предкам наша! Вечная слава! Слава святой земле наша! Вечная слава! Слава всем родам святорасы! Вечная слава! Так и есть, так и си, так и будет. И воспримем от огня живого свет в души наша, и зажжем огонь священный во светлую память всех богов светлых и многомудрых предков наших. И возложим на кроды великие, бескровные требы, приношения наши, и помянем богов предков наших. Затрапезой общей. Теперь каждый из вас подходим сюда, берем, ну, как говорится, понемножечку да, берем и приносим, не бросаем, а возлагаем требы на костер, чтобы они не разлетались в разные стороны. Друзья, мы находимся на празднике славянской культуры. Подходим, сегодня положено три раза. Поминая предков наших, роды наши. Север там. Мы. Во славу богов и предков наших. Вечная слава. Слава Перуну батюшке нашему. Вечная слава. Слава Богу Крышеню. Вечная слава. Это называется ягия, к нам предлагаем Всевышнему зерна. Подходим. Предлагаем слава Ладе Богородице. Пищу. Подходим туда и удар колокола. Слава Перуну. Чтоб там услышали. Сначала колокол, потом, да? Нет, потом требуй, потом. Слава, потом удар колокола. Я к успеем это же поздравляю. Вечная слава! Вечная слава! Вечная слава! И вот такой символический меч. Я понимаю, что это меч защита, да? Защита. Слава! Защита рода. Наверное, рода. Что означает этот меч, знаете? Подумай, я не отвечаю на такие вопросы. Не знаете? В смысле, не знаете или не отвечаете? Это разные. Не отвечаю. Секрет, что ли? Я просто не всем людям, так скажу, отвечаю на такие вопросы. То есть надо быть посвященным. Спасибо. Благодарю. В общем, мне нужно посвятиться, чтобы узнать, зачем здесь стоит меч. Мата же вы знаете? Мата же, да? Зачем? Вечная слава! Это меч Перуна. Вечная слава! Вечная слава! Скажите, пожалуйста, для чего... Да хватит ты мне выходить, ёпли дитя! Что, вот этот меч для чего? Это символизирует меч Перуна. Сейчас он зажигается костер. Через какой-то промежуток времени. Если он не выпадает сам, мы его оттуда выталкиваем. И потом два человека, ну желательно три, потому что два впереди и один сзади, будут его выносить вот туда, на пляж.
и отправлять по реке. То есть как бы сочетание двух стихий. То есть он закалился и в реку. Вот как закаляют сталь. Нагревает, а потом закаляет, потом вот. Воду резко. Да. А, то есть вот сам? Это ага. Да, вот это как то раз тот момент, да, какой процесс, что... Вечная слава! После того, когда сделали преподношение Богу, мы ударяем кулаком. Громче, а то боги не услышат. Слава! Слава! Агу! Боги услышат, только в колокол. Радуемся! Ура! Слава! Я уже понял. Вечная слава! Вечная слава! Вечная слава! Пищу, чтобы сделать подношение Богу. Это чистого сердца. Ну, если родственники не нужно. Все равно, брат. Бери. Сейчас надо три раза прочитать. Три раза, значит, три раза подойти. Три раза, значит, подойти. Слава! Три раза сделал? Три раза сделал? Слава всем богам! Вечная слава! Слава! Слава Родину, роду! Слава богам и предкам нашим! Слава! Слава Перуну! Слава всем богам! Ура! Ура! Слава Богородице! Агу! Слава море! Агу! Вечная слава! Агу! Вечная слава! Слава! Слава предкам нашим! Слава предкам нашим! Ура! Ура! Слава земле! Земельке славушка! Земельке славушка! Люди добрые! Слава земле русской! Земле русской слава! Земле всем слава! Всем богам слава! Слава всем русским людям! Всем русским людям слава! Славься народу! Слава нашей общине, процветание нашему народу! Агу! Да будет так! Ура! Сестрица, девица, слава! С днем любви, с днем любви, с днем любви, сестра, классная пуджа! Слава! Вечная слава любви! Ладе слава! Слава Мака! Ау! Ау! О!
Да, желаете послужить? Подержать вот так. Пойду тут же принесу. Потом передадите на свет. Хорошо. Я вообще фотографировать буду, поэтому... А я же по делу говорю. Они мне каждый день помогают. В самом прямом смысле. Слава Богу! Слава земле, матушке! Слава нашему будущему! Ура! Вечная слава! А я же не знаю. Покажи! Слава роду! Слава народу! Слава общине Конотопской! Ура! Да будет так! Слава! Слава богам предкам нашим! Слава роду! Слава богам! Слава предкам! Слава всем богам! Вечная слава! Вечная слава! Нет, это не так. Все три раза отдали!